Христос воскрес из мертвых, смерть сниц, воевал, посмотрел, життя даровал. Благословенного владарства Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Христос воскрес мертвых, смертью смерть своего, тем, что в могилах житё даровал. Христос воскрес мертвых, смертью смерть своего, тем, что в могилах житё даровал. Христос воскрес мертвых, смертью смерть своевал, и тем, что в могилах житё даровал. Христос воскрес мертвых, смертью смерть своевал, и тем, что в могилах житё даровал. Успокой, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. За супокой, совершение, избавление душ наших, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. За супокой на всем свете, добрый снах святых Божьих церквей, соединение всех, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. За эту святую церковь, и ты, что с верой пошаной, страхом Божьим походе сие, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. За святого Отца нашего Иисусветного епископа Францишка, Папу Римского, достойного архипастыря Леонарда, боголюбного владыку нашего, архимандрита Сергея, пошествных святоров, диаконов Христе, все духовенство людей, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. За Бога, стираженную краю нашу Беларусь, за враг належного влады войска и весь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью выпробования и верность своему народу всех нас, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. За этот город, за все города и краины, и за верных людей, что живут в них, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. За добрый надворье, богатый урожай плодов земных, и за шассы спокойные, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. За подорожника, помор, земли поветры, за недужих, ты, что терпишь за сневоленных, избавление Господу, помолимся. Господи, смилуйся. За слугу Божию Феодосию, за благословенность упокоение, и копье, и были пробашены, все провины вольные и межвольные, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. Как нам, говорится, до всякого гнева, сумму недостатку, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. Заступись, жалься, избавь, стережи нас, Божия, ласкою Твоею. Господи, смилуйся. Вспомянувши на святую, сошествленную, благословенную, славную владарку нашу Богородицу, и за все Деву Марию, и всех святых, сами себе один одного, и все житие наше Христу Богу отдаймо. Аминь, Господи. Тебе належится всякая слава, пошанное поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Спявайте Господу вся земля, славьте в песнях имя Его, дайте хвалу величия Его. Молитвами Богородицы, Сбавителю звал нас. Скажите Господу, яке чудовне твори Твоє, деля величия могутности Твоей, дрожать перед Тобою вороги Твои. Молитвами Богородицы, Сбавителю звал нас. Уся земля хай поклоняется Тебе и пяет Тебе, хай славит у песнях имя Твое вся вышни. Молитвами Богородицы,
Молитвами Богородицы, Збавителю, збав нас. Еще с упокой Господу помолимся. Господи, смилуйся. Заступися, жалься, збав, і стиражи нас Боже ласкою Твоєю. Господи, смилуйся. Вспомянувши на святую, чистую, благословенную, славную владарку нашу Богородицу, и за всюду Деву Марию, и всех святых сами себе один одного, и все житию нашу Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. Бо Твоя есть держава, Твое владарство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Боже, будь ласкавый до нас и благослови нас, просветли над взянием Твору Твоего, и смилуйся над нами. Сыне Боже, что воскрес мертвых, збав нас, якие пеем Тебе, аллилуйя. Как мы могли познать на земле шлях Твой, сирот людей всех избавление Твое. Сыне Боже, что воскрес мертвых, збав нас, якие пеем Тебе, аллилуйя. Хай славят Тебе, Боже, все народы, хай славят Тебе все люди. Сыне Боже, что воскрес мертвых, збав нас, якие пеем Тебе, аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Один народный Сыне, и Слуга Бога Ты несмяродный, веря нашего избавления захотел принять тело от Святой Богородицы и завсюду Девы Марии, и не зазнавши измены стался человеком, и был крыжован и Христе Божий смертью изнищивши смерть, будучи одним со Святой Троицей, ровным славой Отцу и Святому Духу, збав нас, збав нас. Еще с упокой Господу помолимся. Господи, смилуйся. Заступися, жалься, збав, и стиражи нас Боже ласкою Твоею. Господи, смилуйся. Господи, нуши на святую, всечистую, благословенную, славную владарку нашу Богородицу, и за святую Деву Марию, и всех святых сами себе один одного, и все житию нашу Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. Ты добрый человек, любный Бог, и Тебе славу отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Придите, будем радостно славить Господа, будем петь Богу Спасителю нашему. Сыне Божий, что воскрес мертвых, збав нас, якие пеем Тебе, аллилуйя. Станем с удячностью перед обличием Ягоным, у песнях уславим Его. Сыне Божий, что воскрес мертвых, збав нас, якие пеем Тебе, аллилуйя. Господь Бог великий, и владар могутный над усей землей. Сыне Божий, что воскрес мертвых, збав нас, якие пеем Тебе, аллилуйя. У руках Его на все концы земли, и вышине
належать Ему. Сыне Божий, что воскрес мертвых, збав нас, які пеем Тебе, Аллилуйя. Яго не мореєм створив Його, і суші руки Його не дали вигляд. Сыне Божий, что воскрес мертвых, збав нас, які пеем Тебе, Аллилуйя. Мудрость. Устаньте. Придите, поклонимся и припадем до Христа, Сыне Божий, что воскрес мертвых, збав нас, якие пеем Тебе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Коли ты зашел до смерти, життя несмертное, ты знищил пекло зянем плоскости твоей, коли ж ты и померлых сопрометною воскресил, усе силы небесные вскликнули життя давши Христе Боже наш, слава Тебе. Высокородный язык узнял требовся чистое тело Твое, исповивши его чистое полотно с духмяностями, у могиле новой поклал. А анел з'явився ля могили женщинам мироносицам и вскликнул, а галейки мертвым потребный я, Христос же тленности не зазнал. Ты ускликните, воскрес Христос, даючи свету багаття своего змилования. Слава Отцу и Святому Духу. Сказавши мироносицам, радуйтеся, ты сунял плащ промати Эвы воскресением твоим, Христе Божа, и апостолам твоим загадав проповедовать, збався воскрес могилы. Теперь завсёды на веки веков. Аминь. Вот ты несмертный зашел могилу, ты знищил пекло владу и воскрес пероможно Христе Божа. Жаншинам мироносицам кажучи, радуйтеся, и твоим апостолам супокой даруючи, ты, что даешь померлому воскресение. Вот и святый Боже наш, и Тебе славу отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды на веки веков. Аминь. Святый Боже, святый мощный, святый несмертный, жалься над нами. Святый Боже, святый мощный, святый несмертный, жалься над нами. Святый Боже, святый
Иерусалиме, сбав Боже людей Твоих и благослови набыток Твой. Боже людей Твоих, и благослови набыток Твой. Тебе, Господи, кличу, Боже мой, не отлучивайся от меня. Сбав Боже людей Твоих, и благослови набыток Твой. Слава Боже, людей Твоих, И благослови набыток Твой. Мудрость. Читание з дел апостолов. Слухаємо уважно. У тыя дні, калі колькасць вучняў павялічвалася, эліністы пачалі наракаць на габрэяў, што яны забываюць пра іхніх удоваў у штодзённым служэнні. Тады 12 склікалі ўсіх вучняў і сказалі: «Нягожа, каб мы занядбалі Слова Божие і служылі пры сталах. Таму, браты, выберите з вашего ліку 7 мужоў добрай славы, поўных духа і мудрасці, якім даручым гэтую паслугу, а мы будем трываць у малітве і ў служэнні слова». Спадабалася гэта ўсёй грамадзе, і абралі Стефана, мужа поўнай веры і Духа Святога, Піліпа і Прохора, Міканора і Тимона, Пармена і Міколая, празеліта з Антыёхіі, якіх паставілі перад апосталамі. Яны, памаліўшыся, усклалі на іх рукі, а Слово Божие пашыралася, і значна павялічвалася колькасць вучняў у Єрусаліме, і шмат святароў паверила. І Твоему Духу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, Ты показал спагану земли Твоей, Ты вернул яку воспалому. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Милосердность и правда сустрелися, справедливость и супокой обнялися. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мудрость устаньте, будем слухать Святое Евангелие. Мир усему. И Твоему Духу. Читание Святого Евангелия подле Марка. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слухаймо уважливо. У той час прийшов Язеп з Аримафеї, поважаний советник, який сам шукав Царства Божого, и, отважившися, вошел до Пилата и попросил тело Иисусова. Пилат же здивился, что он уже помер, и, покликавши сотника, спытал его, ті давно помер, и, доведавшись от сотника, отдал тело Язепу, и он купил плащаницу, и, снявши его, загорнул плащаницу, и поклал его в могилу, что была высечена в скале, и привалил камень до дверей могилы. Мария ж Магдалина и Мария Ясиева глядели, где его поклали. И коли минула суббота,
Мария Магдалина и Мария Якубова и Соломия купили духмяности, каб пришоўшы помазать яго, и вельми рано у першы дзень тыдня приходять до могилы, калі взышло солнце, и говорили меж собою: кто адвалить нам камень ад уваходу в могилу? И поглядевши, бачаць, што камень адвалены, а быў ён надта вялікі, і ўвайшоўшы ў магілу, яны ўбачылі юнака, што сядзеў справа, апрануты ў белы ўбор, і жахнуліся. А ён кажа ім: не жахайцеся. Ісуса шукайце, Назараніна распятага, ён уваскрос, яго няма тут. Вось месца, дзе паклалі яго. Але ідзіце, скажыце вучням яго і Пятру, што ён будзе раней за вас у Галілеі. Там яго ўбачыце, як ён казаў вам. І выйшаўшы, пабеглі яны ад магілы, іх ахапіла трымценне і жах, і нікому нічога не сказалі, бо баяліся. Христос воскрос! Дорогие браты, сестры, сябры, сегодня уже третья великодная неделя, значит, неделя после Пасхи, и в этот период великодный мы устяж поглубляем нашу рефлексию над таємницей воскресения Господа Иисуса Христа. Это значит, что мы разважаем и далей таємницу Его воскресения. И сегодняшнее Евангелие розповідає нам про жанчын-мироносицев, а так само про верных слугов, сябров Иисуса. Можно было бы сказать так больше, что это были сябры. Миновито мова ідзе про Язепа з Арыматеі, про якого говорить сьогоднішній уривок Євангелія, але так само і Нікадим. Євангеліє про яго не говорить, але узгадує про гэта традиція. І ось у гэтую третью неділю мы звычайно узгадуем гэтых асобаў і падаем іх іншым як прыклад таго, яким павінен быць вучань Ісуса Христа. Верным, адданым Господу, упэўненым у тым, што смерць гэта яшчэ не канец. І трэба імкнуцца захаваць вернасць Господу аж да смерці. Аднак, сёння я хацеў бы вашу увагу звярнуць на іншы момант у сённяшнім Євангеліі, на іншы аспект. Гэта на пусты гроб нашага Господа Ісуса Христа. І вось тут якраз бачым юнака, про якога гаворыць сённяшні ўрывак Євангелія, про анёла, які сустракае жанчынаў-мироносіцаў, якія прыходзяць намасціць памерлага. Але памерлага ўжо няма, ёсць пусты гроб. І пусты гроб, ён грае вельмі важную істотную ролю у апалагетыке хрысціянскай. Гэта значыць, играе важную роль у обороне нашей веры во воскресение Иисуса Христа. Логика вельми простая. Калі б было тело у гробе, тады б Иисус відавочна не воскрос. И сегодня час от часу мы можем прочитать якой-небудзь жоўтай прэсе про то, что знайшлі нарэшце сапраўдны гроб Иисуса Христа, и там якраз яго тело. А тому, что мы можем казаць про христианство?
Вось, яно не адпаведнае ввогуле ад самага пачатку. Ад самага пачатку. Таму пусты гроб з'яўляецца такім фундаментам нашай веры. Фундаментам нашай веры. Сведкам таго, што тленнасці Ісус не зазнаў, пра што таксама гаворыць і сённяшні трапар свята. Аднак дзіўна, але гэта факт, сустракаюцца сучасныя тэолагі, якія гавораць, што пусты гроб, ён, в прынцыпе, не так важны для нашай веры ў воскресенне. Не важна, ці было там цела Ісуса Хрыста, ці не. Мы можам усцяж верыць або не верыць ва воскресенне Ісуса Хрыста. І з гэтай думкай вельмі моцна палемізуе Бенедыкт XVI у сваёй кнізе «Ісус з Назарету». І он гаворыць, што немагчыма гэта спалучыць веру ў воскреслага Хрыста і з фактам таго, што там магло быць цела Господа ў гробе яго. Вядома, з такога абстрактнага пункту гледжання пусты гроб не з'яўляецца доказам таго, што Ісус Христос уваскрос. Аднак, калі мы падыдзем да гэтага юрыдычна, з юрыдычнага пункту гледжання, то тады гэты факт, ён важны, вельмі істотны для нас, хрысціян. І ён у дастатковай ступені абгрунтоўвае той факт, што Ісус Христос уваскрос. І ёсць розныя тэолагі, напрыклад, вядомы пратэстанцкі тэолог Джош Макдаул, ён у сваёй кнізе, назва якой таксама звязана, здаецца, з пустым гробам, «Неоспоримые свидетельства», здаецца, гэта так на рускай мове гучыць назва кнігі, ён вельмі, скажем так, пераканаўча абгрунтоўвае факт уваскресення Ісуса Хрыста. Таму, вяртаючыся да тых разважанняў, якія можна прачытаць таксама у кнізе «Ісус з Назарету» Бенедыкта XVI, мы не можам фактычна спалучыць наяўнасць цела у гробе і нашай веры Ісуса Хрыста. Мы верым у тое, што гроб быў пусты, што Ісус Христос уваскрос у целе, а не неяк уяўна. Аднак, зноў жа, досвед уваскресення ёсць нечым большым, чым проста перакананне, упэўненасць у пустым гробе Хрыста. Досвед уваскресення – гэта пэўны унутраны асабісты вопыт сустрэчы з уваскрослым Хрыстом. І пра гэта мы не можам забываць. І да гэтага мы імкнемся праз усё наше жыццё, здабываючы Святога Духа у нашым штодзённым жыцці, чытаючы Святое Пісанне, карыстаючыся з таемніцаў, якія прапануе нам каталіцкая царква. Хай Господ уваскрослы сапраўды дае нам сёння і ва ўсе дні нашага жыцця пазнаваць сябе, дакранацца да свайго боку прабітага і чэрпаць адтуль сілы для нашага штодзённага жыцця, для таго, каб перамагаць зло у сабе і навокал. Амінь.
Скажем все разом от всей души, от всей думки наши, скажем. Господи, смилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцу наших, молимся Тебе, пошуй нас, измилуйся. Господи, смилуйся. Смилуйся над нами, Боже, по воле Твоей великой милосердности, молимся Тебе, пошуй нас, измилуйся. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Яше молимся за святого Отца нашего, Всесветного Епископа Францишка, Папы Римского, достойного архипастора Леонарда Боголюбного, владыку нашего архимандрита Сергея и всех у Христе братов наших. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Яше молимся за Бога, стероженную крайну нашу Беларусь, за враг належную владу и войско, и весь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью в выпробованиях и верность своему народу всех нас. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Дальше молимся за братов наших, святоров, диаконов, монахов, и всех братов и сестров наших у Христе. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Дальше молимся за годных память, за основание Пресвятой Церкви и за всех ранее дошедших отцов братов наших, які тут и на кожному іншому місці спочивають. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Лекарь душу тела, с любовью, с крушливым сердцем приходим для Тебя и просим о старых хорости, вылишнивши души и тела слугов Твоих, архимандрита Сергея и рабаш ему, все провины вольные, межвольные, худко сними его с ложа хворобы, молимся Тебе, пошуй нас, и смилуйся. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Ты, что не ожидаешь смерти грешника, а не хочешь, как он навернулся и жил, пошкодуй слугу Твоего, архимандрита Сергея, и смилуйся над ним, отхини от его хворобу, отгони всякое терпение и слабости, протягнувши мощную руку Твою, як неколи дождцы Яира, сними из ложа хворобы и верни ему здоровье, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Яще молимся за доброшинцев этой святой церкви, за ты, что приносит дар и працують і співають ее, и за всех тут присутных людей, які чекають от Тебе багаття Твоего змилования. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Вот Ты милостивый, человеколюбный Бог, и Тебе славу отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Еще с упокою Господу помолимся. Господи, смилуйся. Заступися, жалься, избав, и стережи нас, Боже, лаской Твоею. Господи, смилуйся. Мудрость, как мы, будучи завсёды подоховывают Твою могутную владу, Тебе славу отдавали. Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Мы что тайны слова Господа. Мы что тайны способ проставляем.
Папу Римського, достойного архіпастора Леонарда, боголюбного владику нашого, архімандрита Сергія, пашесних святоров, диаконов Христе, святого агентства Богом, стиражного крайну нашу Беларусь, урад належну владиц, основанников, доброшинцев этой святой церкви, вас и всех правоверных христианов, хай вспомните Господь Бог своим владарством на все часы, теперь и завсюду и на веки веков. Одинородного, от Отца народженного перед всеми веками, светло от светла, правдивого Бога от правдивого Бога, народженного, нестворенного, одиносудного зайцом развекого все стало быть. И он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, принял тело от Духа Святого и Марии Девы, и стався человеком, был укрыжован за нас при Понском Пилате, терпел и был похован, и на третий день воскрес сборно с Писаниями, и взошел на небо, и сидит по правой руце Отца, и снова придет в славе судить живых и мертвых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Господа Животворчего, яки от Отца походит, якому належится поклонение и слава разом с Отцом и Сыном, яки говорю про пророков, в одиную святую повсюдную апостольскую церковь, вызнаю один их рост для отпущения грехов, чекаю воскресения мертвых и життя будущего веку. Аминь. Станем добро, станем со страхом, уважливо святое херование миру приносит. Дар миру, ахвяру, хвалы. Ласка Господа нашего Иисуса Христа, любому Бога, Отца и Суполи Святого Духа, хай будут со всеми вами. И с Духом Твоим. Узнимем гору сердце наше. Мы узняли того
нас отдалил. Дякую Тобі за эту службу, яку Ти захотів ласкаво принес в наших рук. Хоть перед Тобою стоять великі множество архангелов, бездушанелых, херувимов, серафим, шестикрылых шматлоки, які, взнявшися високо на крилах, первомужную песню поют, воскликаючи, припеваючи и кажучи: Святый, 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 Господь сил, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословенный Твой, кто приходит во имя Господняє. Госанна на вышинях. С гэтыми благословенными силами человеколюбным Ладару и мы скликаем кажучи: святый все святы Ты, и одинородный Твой Сын и Дух Твой Святый. Святые все святы Ты, и великая хвала Твоя. Ты так полюбил Твой свет, что Сына Твоего одинородного послал, как кожный, кто верит в Его, не загинул, а имел житие вечное. И Он, пришедший, исполнивший весь провід для нас, у ношу, яку Його видали, або хоче, коли Он сам отдал себе служити світу, взяв хлеб у свои святые, все чистые, безвинные руки, и отдавши подяку, поблагословивши, осветивши и сломавши Его, дал святым своим учням и апостолам, кажучи: «Берите, ешьте, это тело мое, что за вас ловится для отпущения грехов». Аминь. Так само чашу, після вечері кажучи: «Пейте, з'їжте, это кровь моя нового заповету, что за вас и за многих проливается для отпущения грехов». Аминь. Мы ж памятью, что это избавленные заповеты, все, что для нас дарилось, крыш, похование, воскресенье на третий день, узыход на небо, сидение по правой руце, другое славное близким, приносим Тебе Твоих, деля всех и за все. Тебе хвалим, Тебе благословляем, Тебе дякуем, Господи, и молимся, и молимся, и молимся Тебе, Боже наш, Боже наш. Особливо за наисвятую, всечистую, благословенную, славную подарку нашу Богородицу и за всю Деву Марию. Ангел воскликнул полной ласки: «Чистая Дева, радуйся!» И знал, каже, радуйся, бо Твой Сын воскрес на третий день с могилы, и мертвых вознес собою. Люди, веселитесь, святися, святися, Новый Иерусалиме, во слава Господня зазяла над тобой. Радуйся, сёння
всесветного бискупа Францишка Папы Римского, достойного архипастора Леонарда Боголюбного, владыку нашего архимандрита Сергея, заховай для святых твоих церквах, упокоит целости, доброй славе, здоровья и благоволите, которые нам приятно нарушать нас словом Твоей правды. И дай нам одним вкусным единым сердцем славить Твоя Божественная вечное имя, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Нехай будут милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. И с Духом Твоим. Вспомнивши всех святых ящейших, успокой Господа, помолимся. Господи, смилуйся. За принесение священных божественных даров Господу, помолимся. Господи, смилуйся. Животный Бог наш, принявших на свой святый небесный духовных ярких, преданных слово духмяных, духовными поставленным взамен свою Божскую ласку, и дар Святого Духа, помолимся. Господи, смилуйся. От нам выбавиться от всякого гнева, суммы и недостатка, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. Господи, сержайся, избавься, рожи нас Божьей лаской Твоею. Господи, смилуйся. Как весь век детей был досконал, святый, мирный, безгрешный Господа, просим. Дай нам, Господи. Молю спокой, верного наставника, опекуна души и тела наших, у Господа просим. Дай нам, Господи. Прокашение и отпущение грехов и правил наших, у Господа просим. Дай нам, Господи. Добрый и корыстный для душ наших, и супокой для света, Господа просим. Дай нам, Господи. Дальнейший тяг життя нашего, супокой и покаяние провести, у Господа просим. Дай нам, Господи. Христианского до конца життя нашего, безбожного, безпокойного, спокойного и доброго отказа, в страшном суде Христову просим. Дай нам, Господи. Попросившие единства веры и супольности Духа Святого, сами себе один одного, и все життю наше Христу Богу отдай нам. Господи. Не зови нас достойными вода, заполненных доверами без осуждения. Смей вертаться до Тебя, Бога Небесного, и отдайся и казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Вот Твое владарство, силы и слава, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсюди, и на веки веков. Аминь. Мир всем. И Твоему Духу. Головы ваши Господу схилите. Аминь, Господи. Господи, с небесом на Ты, что схилили голову свою перед Тобой, были не схилили их перед телом, привели перед Тобой всемогутним Богом. И после удару принесенные туда всем форму раздай, кожному поводу потребы. Будь подорожниками, помолимся мне и по ветре оставляй хворых, ликарю души тела, лаской на царностью человека людства. Одинородного Сына Твоего, возникнет благословенный Ты, Твой все свет добрый живот Божий, Дух теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Боже, Господи, мне грешному измилости на мной, Боже, Господи, мне грешному измилости на мной, Боже, Господи, мне грешному измилости на мной.
Будьмо уважними, святі речі для святих. Один святый, один Господь, Иисус Христос, на славу Бога Отца. Аминь. Хвалите Господа с небесов, хвалите Его на вышиях. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Веру, Господи, вызнаю, что Ты соправды Христос, Сын Бога Живого, что пришел на свет избавить грешников. Серед яких я самый перший. Веру так само, что это соправды Твое святое тело и почестная кровь. Молюсь о Тебе, сжалься надо мною, и даруй мне мои провины вольные и межвольные, які я зробив словом и учинком, свядомо и несвядомо. И дай мне без осуждения принять Твои святые тайны для отпущения грехов и життя вечного. Зроби меня сегодня Сыне Божьим, удельником Твоей тайной вечери. Я не зраджу ворогом Твоим тайны и не дам поцелунку як Юда, а як разбойник вызнаю Тебе. Успомни меня, Господи, в Твоем володарстве. Нехай принятие святых Твоих тайн будет мне не на суд и осуждение, а для оздоровления души и тела. Со страхом Божьим, верою и любовью подыходцы. Благословенный Той, кто приходит в имя Господня, Господь Бог и Он явился нам, тело Христово примите, спасашьтесь от греховения смертности. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Тело Христово примите.
теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Хай наши устны будут полные хвалы Твоей, Господи, как напяет славу Твою. Вот изродил нас достойными быть удельниками святых Твоих божских, несмиренных и животворчих тайнах. Заховай нас у Твоей святости, как нам весь день научаться Твоей справедливости. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Устаньте, тримавши Господи святые все чистые, несмиротные, небесные, животворшие, страшные Христовые тайны. Достойно подякуем Господу. Господи, смилуйся. Заступися, сжалься, избав, и стережи нас Божию ласкою Твоею. Господи, смилуйся. Попросивши, как это весь день был досконалый, святым, мирным и безгрешным, сами себе один одного, и все житие наше Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. Вот и освящение наше Тебе славу отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Ходим с миром. О, имя Господне. Господу помолимся. Господи, смилуйся. Господи, и благословляешь Ты, что благословляет Тебе, слышишь Ты, что складывает на Себе надеюсь, по людей Твоих и благослови набыток Твой. Заховай у целости церкву Твою, святи Ты, что любишь красоту Дому Твоего. Ты, кто слава Твою Божскую силу, не покинь нас, и сподеемся на Тебе, и даруй спокойся на свету церкву Твоим. Нашему белорусскому народу, належим молодым нашему семью, Твоему, всякое доброе дарение. И дар досконалый заходит сгорать Тебя, Отца Святла, ему Тебе славу, подяку, поклонение отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Хай будет имя Господне, благословенное теперь и до веку. Хай будет имя Господне, благословенное теперь и до веку. Хай будет имя Господне, благословенное теперь и до веку. Благослови Господне, как будет на вас ласка, Его человека любство, на все часы, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, надея наша, слава Тебе. Христос воскрес мертвых, смертью смерть своевал, и тем, что в могилах житье даровал. Христос воскрес мертвых, смертью смерть своевал, и тем, что в могилах житье даровал. Христос воскрес мертвых, смертью смерть своевал, и тем, что в могилах житье даровал. Христос воскрес! Соправдив воскрес. Христос, справедливый Бог наш, який воскрес из мертвых, молитвами сошествия своей Мати, святых славных и вродных похвала апостола, между святыми отцами нашего имени, златоустного архиепископа Константинопольского, молитвами святого Иозафата, архиепископа Полоцкого, святых славных и родных апостолов, наставников славянских Кирилла и Метода, между святыми отцами нашего Кирилла епископа Туровского, Святой Мати нашей Ефросинии Полоцкой, светницы Беларуси и всех святых заступников белорусского народу, молитвами святых и праведных Бога Отцов, яким и даны всех святых, измилуйся над нами, избавит нас, воин добрый человека, любец. Аминь.
воскрес. Сотворил воскрес. Могу Ты, Боже, владарцу светом, великих солнца и сердц малых, над Белорусей, тихой и ветлой, рассыпь пламени своей хвалы. Дай скору праздцы, что темной шерой на усту хлеба народный край. Хвалу, силу и величь веры в нашу правду упряжлась. Дай уродливость жизнёвым миром, учинкам нашим пошли молот. Здравии свободной, здравии счастливой, краину нашу и наш народ. Здравии могутной, здравии счастливой, краину нашу и наш народ. Песню славы заспеваймо, мученика выхваляймо. Ой, Йозафате, в Литве и в Говороне, мы Тебе кличем, могутный патроне. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже. Дякую Тебе, Господи, Боже мой, что Ты не откинул меня грешного, але полечил достойным быть удельником Твоей святостью. Дякую Тебе, что Ты удостоил меня принять Твои святые дары, али человеколюбного дару, что для нас помер и воскрес, и даровал нам это страшное животворчее тайны, для добра и освящения души и тела. Дай, как были мне для оздоровления души и тела, для прогнания всякого супротивника, для просветления мощей сердцу моего, для супокоя душевных моих сил, для веры непохисной, для щирой любови, для исполнения мудрости, для закования Твоих заповедов, для повеличения Твоей плоской ласки и для остернения володарства Твоего, как я закованный имя Твоей святости, был завжди памятный Твоей ласки, и жив уже не для Себе, але для Тебе, нашего владара и доброчинца, и закончивши это житье в надее життя вечного, досягнув непроминального супокою, где безупинно чутный голос святых, и пануя вечная радость Ты, что оглядает невыказанную красу Твара Твоего. Вот Ты собрал мои ожидания, и невыказанная радость Ты, что любит Тебе,
Христе Боже, и Тебе все створение пеет славу, распусти веки. Аминь. Славутный, предвечный Боже, Ты не хочешь смерти грешника, а лишь жадаешь, как навернулся и был живым. И який послал для нашего избавления одинородного Сына Твоего, який нам наказал, просите и будет дадено вам, шукайте и знойдете, стукайте и расчинит вам. Да Тебе преподаем с крушливым сердцем, и с слезьми молим Тебе, не суди нас, али милостиво отверни от нас праведный гнев Твой, и судишь смертоносную Божесть, что в этот час род людский дочасно небо мешем свершим. Змилуйся над нами, Господи, змилуйся над нами. Избавь людей Твоих, как жили здоровыми по воде Твоих приказаний, и прославляли имя святое Твое. Заступися и заховай от этой згубной пошести нашу батьківщину и наш народ, враг и всі, что стирают целость и спокой нашей краины. Выбыл от Илья этот город и все города и вёски. Змилуйся и наведай Ты, что терпят от этой хворобы. Подними их с ложа немощи и дай им здоровье души и тела. Душишь Ты, что от этой хворобы у правой веры и надеи воскресения уже спочили. Супокой святыми Твоими, где нема ни боли, ни сумы, ни плачу, а лет житье без конца. Молитвами на Святейшей Богородице и завсюду Девы Марии, заступницам святых бестелесных силов и ангелов-ополников, лаской и человеколюбством одинородного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, якому належится всякая слава, пошана и поклонение, разом за вечным Твоим Отцом и с всем святым добрым и животворчим Твоим Духом, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь.